Ну, я можу сказати, що ми грали проти хорошої команди. Ми грали проти команди, яка має комплектацію дуже хорошу. Хороша підтримка була цієї команди. Перший тайм, рахую, нам вдався. Ну, в другому таймі той тобто забитий м'яч, де ми просили не давати подати все-таки Дали подати її, пропустили м'яч, потім трошки почався хаос і прийшлося вже. Більше грати на, на нічого, але все одно ми хотіли на контратаках забити і перемогти. Ми сюди їхали за перемоги. В цілому я рахую, що гра має сподобатись глядачам. Була чоловіча боротьба. А що відбувалося з командою во втором таймі, чому команда прижалася своїм воротам? Ну, я втіла скажу... ініціативу і могла все-таки. Ну, я вам скажу, що не ми приїжджали з нас, команда суперників приїжджала, вона вийшла фактично в чотири нападаючих в лінію. І вони нас довгими передачами заставили. Вони відійшли від того футболу, який був в першому таймі. Вони більш прагматично почали грати довгими передачами, напівзахисни на нападаючих, і фактично на чотири атакуючі ігрока грали в лінію, тому нам було трошки важко. Все-таки вони грали вдома, хороша підтримка, я рахую, що не ми приїжали з командою. Заставила нас так і грати, тому нам стало трошки важко. У зараз були дуже хороші зони для взяття воріт. В деяких моментах ми неправильно розповідалися в тій чи іншій ситуації. Ну, по сьогоднішній грі, якщо так можна сказати, можна розділити її на два різних тайми. Десь в першому таймі нам немножко не вийшло, те, що ми запланували. Причина, ну. посмотрим внимательно из холодной головы, разберем уже, потом будем смотреть, какие причины. Второй тайм, я думаю, что нам полностью удался. Мы переиграли, в принципе, соперника, забили гол, могли еще забить. Проводили хорошие атаки, контратаки были. Не смогли забить, Ну, мы должны не забывать, что мы играли сегодня с одним из лидеров чемпионата. Команда на протяжении всего чемпионата и идет на первом втором месте, поэтому тут очень тяжелая игра была, сами видели. Но я думаю, что для болельщиков это была интересная игра. Вот. Болельщик, наверное, получил удовольствие. Хочется сказать отдельное спасибо болельщикам, которые нас поддерживали в этой игре. Мы старались, но это футбол. Где-то не получилось забить. Игра складывается из забитых мячей. Хорошо, что получилось хоть один забить. Замены, которые вы произвели в перерыве, безусловно, усилили игру. Это замены были именно с этой целью, или это было все-таки запланировано? замены? И почему в старте вышел Акименко, а не Лактион? Ну, опять же, Акименко вышел по, по причине того, что это были, мы наигрывали там тактические свои моменты. Мы хотели за счет, у Саши очень хорошее качество зацепиться за мяч именно в зоне двух центральных защитников соперника. Ну, и же где-то в первом тайме нам немножко не получилось. Во втором тайме ну, уже играли уже по... Ну, в смысле, делали замены уже по самой игре. То есть не пошла игра у Саши. Где-то э, побоялись, что у Баранца, у Гриша есть желтая карточка. Игра эмоциональная была. Боялись, что получит вторую где-то там, и потом было бы сложнее. Поэтому здесь уже играли, э, замены делали по игре нет ли у вас претензий по пенальти и разочарованы ли Разочарован ошибкой, потому что, в принципе, вратарь, который уже имеет опыт выступления в первой лиге, не должен идти был на этот мяч. Игрок соперника, даже если бы он и принял мяч, он был спиной к воротам, плюс за спиной у него было два защитника. То есть практически опасности как как таковой у э, наших ворот он не представлял а пенальти. Я думаю, что был тут даже не, не стоит об этом, под, ну, скажем, поднимать эту тему. Я думаю, пенальти был, толчок в спину вратарь не добежал, то есть толчок был, поэтому пенальти здесь очевидно. А общее разочарование от результата присутствует? Ну, знаете как, когда мы пять подряд так вот выиграли на хорошем эмоциональном фоне, то есть, ну, будем надеяться, что это не скажется как-то на общем состоянии команды, то есть, наоборот, это, скажем, подстегнет к, дальнейшем, к дальнейшей работе, к дальнейшим играм.